Добрый день, уважаемые подписчики и зрители моего канала. Сегодня у нас в ремонте монитор Samsung Master 943. Диагноз у них типичный, включается на секунду и гаснет картинка. То есть при нажатии повторной кнопки включения появляется и опять гаснет. Разберем, будем смотреть, в чем проблема. Вытаскиваем ножку. Она вытаскивается с помощью вытягивания ее вверх, туда-сюда, и она должна вытянуться. Вот так вот, видите, она просто вытягивается. Здесь у нас никаких нету винтиков, болтиков, гаечек. Значит, соответственно, мы должны с помощью пальцев снимать рамку с монитора. Вот как я это делаю, пальцами подвожу вот так вот и пытаюсь снять ее. Видите, вот она где снимается легко, где нет, но снимается. В итоге в этих мониторах они разбираются отсюда. Не спеша. Есть нюанс по разборке, потому что он тут, не забываем, сенсорная панель, там кабель, чтобы мы его не выдернули. Поэтому мы должны все делать аккуратно. Потом я беру его вот так вот, ложу и снимаю. Видите, монитор, ну вроде не разбирался монитор. Первый раз его я разбираю. Давайте мы лишнее все отключим, снимем скотч. Так, я имел в виду лишнее, это хочу добраться до платы питания. Отключаем матрицу. Здесь разъем матрицы. Не видно вам, наверное, вот разъем матрицы. Снимаем матрицу, вытягиваем. Давайте сначала перед этим всем уберем нижнюю рамку. Она нам сейчас будет мешать. Мы же ее отключили. Убираем. Так. Это мы отключим. Лампы подсветки мы снимем. Они нам пока не надо. К сожалению, проверить не могу. Нет моего прибора, дал на временное пользование. Сейчас посмотрим, что с ним не так. Этот разъем почему-то туго очень достается. О, это мы сняли. Лишний вот этот скотч мы уберем. Он тут не нужен. Так, вот мы дошли до блока питания. Плата инвертора из блока питания. И плата видео. Тут находится у нас видеопроцессор. Но нам надо снять плату питания, посмотреть, что у нас не так там. Все ли, вернее, там правильно, неправильно. Выкручиваем 4, не 4, 3 винтика. И отключаем ее с разъема. Сейчас мы ее достанем и отключим ее с разъема. Так будет удобнее нам. Вот. И тут она фиксируется. Вот она у нас, плата вышла. Так, ну пока по первым признакам ничего не вижу. Да, вот у нас какие-то конденсаторы вот эти вот странно выглядящие. Так, достали. Так, перешел я на свой любимый коврик. Ссылка есть в описании внизу. Очень удобная штучка наша. Так, давайте мы поставим на сопротивление и прозвоним вторичные. То есть визуально сомнения вот эти конденсаторы, но по уходу это так оно и должно быть. То есть, ну, мы их еще выпаем, проверим. Проверим трансформатор, обмотки его высоковольтные, то есть сопротивление их. Один 64, 1 килоом 64 ома, вторая 1,90.
64, 92, 30 Ом. Это очень большая разница. Максимум 3-4 Ома должна быть разница. Поэтому нам надо, просто необходимо сейчас заменить трансформатор. У меня есть такой модель, тут используется TMC 92515 ST. У меня есть аналог его. Я его покупал. TMC 91429. Он полностью подходит. Не раз я уже менял их. Будем менять. Ну и заодно мы с вами заменим конденсаторы цепи питания. Эти 3 штучки и эти поменяем. Так. Впаивать я буду с помощью этого соловоотсоса, так удобней, как для меня. Там хотя, видите, не очень так он и забирает олово. Сейчас мы соберем крупные капельки. Так. Мелкие. Сейчас еще попробуем. То есть, ну, в любом случае трансформатор у нас идет под замену. Да, не особо он хочет. Воспользуемся оплеткой. То есть, это у меня была оплетка. Такой оплеточкой мы сейчас, по идее, хорошо их выпаем. Есть. Так, по чуть-чуть, не спеша. Потому что этот оловоотсос уже почему-то у меня не хочет выполнять свои функции. Так, ну весь процесс, конечно, интересен, но, наверное, придется перематывать. Это вам не столь интересно будет. Давайте поставим на паузу, я все заменю, потом опять включусь. Так, я заменил трансформатор, решил проверить конденсатор, выпаял его. Вот у нас приборчик модный, показывает. Конденсатор у нас 470 на 25 вольт, прибор показывает 480 микрофарад. Внутренняя ESR вообще 0 Ом. ВЛОС 1%. То есть идеальное состояние конденсатора. Давайте вот один из этих выпаем еще. Хочу посмотреть его. Вот это у нас получается 1000 на 16. Вот меня интересовало его внешний вид. Мне не нравится как-то тут, или это такая модель, что пленка не закрывает. Давайте посмотрим. Вот при вас измеряю.
1000 микрофарад, 3%. Ну, давайте заменим вот эти 1000 на 16, заменим их. Вот они тут 2 штучки. Есть у меня, они есть, я их поменяю. Они меня смущают, поэтому когда смущают, лучше меняйте. Обычно все спрашивают, как я отверстие защищаю. Иногда я беру обычную медицинскую иголку. У меня разные диаметры есть. Очень удобно. К ней не прилипает олово. Еще это с детства было замечено, подмечено, потому что к обычной иголке прилипает и неудобно. А к этой иголке. Так, 1000 на 16 у нас тут. У меня есть 1000. Поставим 1500 на 16. Больше это лучше. Цепи фильтр. Тут фильтр. То есть такой процесс я вам сейчас уже это запаяю, да мы с вами проверим. Плюс-минусом не путаем. Это очень важно. Так, тут у нас 25 вольт. Сейчас я посадил его, но сейчас мы его пропаяем хорошо. И еще я за кадром пропаял всю плату. Очень много трещин пайки. То есть оно, конечно, на это не особо повлияло. Ну, то есть не из-за этого неисправность была, но все равно пропаять плату необходимо. Потому что реальные были трещины, и оно не особо в некоторых местах даже плохой контакт выглядывался. Пропаяем. Сделаем контрольный запуск. А потом будем уже мыть плату, собирать монитор. Ну, я думаю, что проблема в этом. Ну, все что угодно может быть, но сейчас мы с вами посмотрим, в чем была проблема. Так. Берем матрицу. Берем сюда, ставим. Хорошие мониторы. Ну, Samsung всегда были хорошие. Но вот трансформаторы у них это больная тема. Но хотя, с другой стороны, ему ж уже сколько лет, и он все равно свое отработал. Прикручиваем на один винтик. Подаем на него, не забываем питание. Не забываем. Тут подключаем. Так. Подключаем лампы. За кадром я их проверил. Своим тестером все нормально с ними. Подключаем. И подаем на него питание. Сейчас мы его аккуратненько перевернем. Вот так вот. Ну, вот видите, картинка не пропадает. То есть вот он включается, идет заставка. Отсутствует кабель, картинка не пропадает. До этого она горела буквально секунду и сразу выключалась. То есть вся проблема у нас вот в этом вот трансформаторе. Разница больше 10 Ом в обмотке, он может себя так вести. То есть запоминайте. Первым делом, конечно, лампы. Вторым делом трансформатор. Ну и конденсаторы, как оно у кого там будет, вы уже посмотрите. Вот такой был видосик. Сейчас мы это все разберем, отмоем обязательно. Я люблю отмывать все, чтобы было чистенько. И соберем, и будет уже финальное видео. Вот, собрал я монитор. Все включается. Все работает. Пошла заставка. Вот у нас трансформатор.
Вот у нас два конденсатора. Ну, конденсаторы уже так, вроде бы нормальные, но пришлось их заменить, уж сомневались в них. Вот такая небольшой ремонт, простой. Цена вопроса 8-10 долларов, потому что в зависимости от того, цена трансформатора. Вот такие вот небольшое такое видео, кому полезно, ставим лайк, подписываемся на мой канал. Всем спасибо, всем пока.